Так плохо, как сейчас, не было в стране никогда. так называемых политических проектов, сделаны под кого-то для того, чтобы там кого-то возвеличить, кого-то отодвинуть, кого-то говорить. Нет. Это движение украинцев всех происхождений, которая подошла со мной с снять фотографию прекрасной девушкой, дочь, дочь, Алиской. И она потом, я с ней разговаривался, но она снимала фотографию, а мне не интересно было, она такая. И, она... и в какой-то момент она заплакала и сказала, меня Четыре месяца тому назад решили работать. Я не могу найти работу. Она ходила на кружки. Она, я хотел, чтобы из нее что-то вышло. Она дальше. Я вынужден бы был прекратить все ее занятия, вывести ее из этих кружков. И, а сейчас я не знаю, где ее прокормить. Но потом она сказала, ну ладно, я не буду навязывать мои проблемы, мы пробьемся. Мы обязательно все сможем сделать. И меня больше всего согрела это мы. Не вы, давайте вы нам сделайте. Мы, она молодая, и она говорит, мы все равно сделаем, на то, что, несмотря на то, что мы оказались в такой ситуации. И, но и тут нас с ней не согласится. Но я постоянно встречаюсь со многими украинцами, и, к сожалению, самое последнее, что я слышу, что так плохо, как сейчас, не было в стране никогда. 20 тысяч долларов, 15 тысяч долларов, 12 тысяч долларов, в зависимости от того, какой урожай, А его не нам карманы. И... Государство нужно. И каждый год все сажали, чтобы вычислить на этой территории. В этом году мы сказали, что мы в Одессе, поскольку мы сейчас более или менее взяли под контроль таможню, выпустим эти речь честно, пусть платят получать и пусть люди зарабатывают получают, и люди не платят, никто не зарабатывает взятки. За я очень надеюсь, что чтобы это начали делать. И потом каким-то образом я оказался в, одном, в, одной компании в Киеве. Хорошие были люди, но там оказались несколько представителей, ну такой, традиционной старой такой олигархической группировки. как то угрозы, ну они везде там Киев Киеве все слышно. Я им... И они им... мне говорят, ну как там это твоя, там это, говорит, киска там, Мамшевская. Ну, конечно, не скажу, что это кисть, а серьезная девушка образованная, умная. Это, ну, что, ребята, вы действительно думаете, что вы арестуете, вы так называете, мафию Да вы посмотрите. Вы посмотрите. У, у нас уже есть группа милиционеров, прокуроров, уже готовят 30 уголовных дел. Ни один контейнер не выйдет за пределы Украины без нашего ведома. А через доллар вы не придете. В результате мы пропускаем один э, груз орехов, водитель грузит двух орехов, направляется к румынской границе, останавливается на остановке, будет спать, поспать, утром просыпается, это уже румынская граница, Болгород, покрышки опущены, пробиты, над головой стоят пять гибридных типов, с оружием, но думают, что пробьет все. Это не тут-то было. То есть милиция, полиция из Киева, прокурор Киевский, решение заместителя прокурора Киевской области Колесника. И говорит, русском обескован, забираем себе. Грабеж на большой дороге. Прокурору, у которых есть заплата 3000 гривен, милиционеры, которые получают эти 2-3 тысячи, проехали 8 часов по ужасным дорогам Одесской области, чтобы задержать эту одну фуру. Пробили ей колеса, забрали груз. Владелец пошел жаловаться за суд, через 40 дней получилось наконец судебное решение. Не знаю, какие механизмы, что его не было задержать. А прокурор говорит, не плевать на судебное решение. Я пошел, скрыл этот гараж, отдал ему груз, отпустил его отпустили. Он был, он был достаточно, чтобы нам это сообщить. Первым я дам слово Виктору Чумаку. Виктор Васильевич у нас 5 хвилин. І після цього ми перейдемо далі здається. Слава Україні! Доброго дня, шановні харків'яни, доброго дня, шановні гості Харкова! Безумовно, за 5 хвилин сказати, чи можна подолати корупцію, чи не можна подолати корупцію, дуже важко. Ви знаєте, чесно кажучи, я тут спілкувався з дуже багатьма людьми у вас тут. Уварах цього форуму люди запитували мене два питання. Головне, які я для себе почув: чи вірите ви в те, що можна подолати корупцію? Я вам відповім так, вірю.